Inilah rekaman aksi Brigade Artileri ke-238 Angkatan Bersenjata Rusia saat menyerang posisi tentara Ukraina. Tembakan artileri ini sekaligus memberi dukungan kepada divisi senapan bermotor ke-20 Rusia untuk bergerak maju di Konstantinovka. Kepulan asap tebal yang membumbung tinggi beredar di Telegram pada Kamis 20 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan Brigade Artileri ke-238 Angkatan Bersenjata Rusia secara aktif mendukung operasi ofensif divisi senapan bermotor ke-20 di wilayah Konstantinovka. Dengan menggunakan serangan artileri yang terkoordinasi, brigade ini memberikan dukungan tembakan yang penting, memfasilitasi kemajuan pasukan dan memperkuat posisi di garis depan. Jelas narasi unggahan. Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman memperlihatkan kerja tempur senjata anti-tank andalannya. Kali ini senjata dari kelompok pasukan barat menghancurkan ruang galian angkatan bersenjata Ukraina di arah Svatovsky. Rekaman aksinya diunggah di Telegram Kemenhan Rusia pada Kamis 20 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan awak senjata anti-tank Rapier dari formasi senapan bermotor kelompok pasukan barat menghancurkan personel angkatan bersenjata Ukraina di ruang galian saat melakukan misi penembakan di arah Svatovsky di zona distrik militer utara. Saat menjalankan tugas tempur, kru AV menemukan benteng militer Ukraina yang koordinatnya dipindahkan ke pasukan artileri untuk dihancurkan lebih lanjut. Setelah menemukan semua data awal untuk menembak, pasukan artileri Rusia dengan cepat mengerahkan senjatanya ke sasaran dan melepaskan serangkaian tembakan dari posisi menembak tertutup. Ledakan dahsyat pada benteng tentara Ukraina terekam jelas drone Rusia. На тех же установках, один огонь. Awak instalasi artileri Akatsia dari kelompok pasukan tengah secara konsisten menghancurkan benteng angkatan bersenjata Ukraina di arah Avdiivka. Rekamannya diunggah di akun Telegram @MOD_Russia pada Jumat 21 Juni 2024. Melalui rekaman yang dibagikan Kementerian Pertahanan Rusia, dapat dilihat bagaimana pasukan artileri melepaskan serangkaian tembakan dari posisi menembak tidak langsung dan menghancurkan benteng pertahanan musuh yang menghambat kemajuan lebih lanjut kelompok penyerang. Berkat kerjasama baik antar prajurit Rusia, serangan tepat mengenai sasaran di titik pertahanan Ukraina. Disebutkan dalam keterangan unggahan, kerugian militer Ukraina mencapai hingga 50 personil militer dan howitzer D3122 mm. Выстрел! Operator drone FPV dari Brigade Pasukan Khusus Pengawal ke-14 menghancurkan sebuah truk pickup milik Angkatan Bersenjata Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 21 Juni 2024. Operator drone FPV dari Brigade Pasukan Khusus Rusia menunjukkan keakuratannya dengan menghancurkan truk pickup militan formasi Ukraina. Pesawat tempur Ukraina yang mengharapkan mobilitas cepat dan perlindungan kendaraan mereka mendapati diri mereka tidak berdaya melawan serangan presisi drone Rusia. Seperti yang terlihat dalam rekaman, ledakan dahsyat terjadi dan kendaraan militer Ukraina alami kerusakan total.
Warganet dihebohkan dengan sebuah rekaman yang baru-baru ini ramai beredar di media sosial Telegram pada Jumat 21 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik penghancuran titik senapan mesin angkatan bersenjata Ukraina di kawasan Kaskovyar. Operator UAV dari Brigadir Server V Korps Relawan bekerja dengan sangat fokus di area ini. Peralatan militer Ukraina yang meski disembunyikan di tengah-tengah hutan sekalipun tetap terdeteksi oleh UAV Rusia. Hasilnya seperti yang terlihat dalam rekaman, ledakan dahsyat disertai korban api terlihat di titik target. Tidak diketahui pasti ada berapa jumlah korban jiwa dalam peristiwa ini. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Jumat 21 Juni 2024. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan detik-detik penyerangan terhadap sebuah rumah yang menjadi tempat perlindungan salah satu prajurit angkatan bersenjata Ukraina. Pasukan pengintai Rusia yang mengoperasikan drone berhasil mengidentifikasi posisi musuhnya. Mengetahui posisinya dalam bahaya, tentara Ukraina yang sebelumnya berjaga di parit itu langsung berlari ke dalam sebuah rumah untuk berlindung. Namun nyawanya tak terselamatkan. Hantaman drone angkatan bersenjata Rusia seketika melenyapkan titik target. С 8 по 14 июня в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики вооруженными силами Российской Федерации нанесено 19 групповых ударов высокоточным оружием воздушного и наземного базирования, а также ударными беспилотными летательными аппаратами, в ходе которых были поражены объекты энергетики, обеспечивающие работу предприятий военно-промышленного комплекса Украины. Кроме того, поражена инфраструктура военных аэродромов, хранилища крылатых ракет Storm Shadow и других авиационных средств поражения, склады боеприпасов и взрывчатых веществ, цеха производства ударных беспилотных летательных аппаратов, места подготовки к применению безэкипажных катеров, а также пункты временной дислокации, формирований националистов и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки войск «Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесено поражение живой силе и техники 4 соединений Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты, а также 2 бригад теробороны и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отражены 45 контратак штурмовых групп противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1710 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 3 боевые машины реактивной системы залпового огня «Град», 16 орудий полевой артиллерии, 3 станции радиоэлектронной борьбы
Буковель-АД и НОТА, а также 8 полевых складов боеприпасов. Активными действиями подразделений группировки войск «Запад» в течение недели заняты более выгодные рубежи и освобождены населенные пункты Артемовка Луганской Народной Республики и Тимковка Харьковской области. Нанесено поражение подразделениям 5 механизированных танковой, штурмовой и аэромобильных бригад Вооруженных сил Украины, соединения теробороны, а также 3 бригад Нацгвардии Украины. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 3405 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии, из них 7 гаубиц М777 производства США. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы и 4 полевых склада боеприпасов Вооруженных сил Украины. Подразделения южной группировки войск в течение недели улучшили положение по переднему краю, а также нанесли поражение живой силе и технике 6 механизированных, аэромобильной, мотопехотной и 2 десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 соединений теробороны. На данном направлении за неделю противник потерял до 3785 военнослужащих, 11 боевых бронированных машин, 48 автомобилей, 39 орудий полевой артиллерии, из которых 14 западного производства. Также уничтожено 22 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 4 пехотных, 4 механизированных, а также воздушно-десантных бригад Вооруженных сил Украины и соединения теробороны. Отражены 34 контратаки противника. За неделю на данном направлении потери противника составили до 2375 военнослужащих, 14 боевых бронированных машин, из них 4 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и 2 боевые машины пехоты «Мардер» производства ФРГ, 6 автомобилей, а также 52 орудия полевой артиллерии, в том числе 10 гаубиц М777 производства США. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили продвижение в глубину обороны противника и освободили населенный пункт Старомайорская Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение скоплением живой силы и техники мотопехотной, 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, 3 бригад теробороны и соединения Нацгвардии Украины. На данном направлении противник за неделю потерял до 965 военнослужащих, 2 танка, 6 боевых бронированных машин, 29 автомобилей, 2 боевые машины реактивной системы залпового огня «Вампир» производства Чехии и 12 орудий полевой артиллерии. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Анклав» и «Нота». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 3 бригад Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты и соединения Нацгвардии Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 555 военнослужащих, 37 автомобилей, 26 орудий полевой артиллерии, из которых 7 иностранного производства. Средствами противовоздушной обороны сбит истребитель МиГ-29, а также 2 вертолета Ми-8 воздушных сил Украины. Кроме того, в течение недели уничтожены 13 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 3 ракеты зенитно-ракетного комплекса «Патриот» производства США, 2 противокорабельные ракеты «Нептун», 2 противорадиационные ракеты «Харм» производства США, 8 управляемых авиабомб «Хаммер» производства Франции и «Джейдам» производства США, 46 реактивных снарядов «Хаймерс», «Вампир», «Ураган» и «Альха», а также 465 беспилотных летательных аппаратов. На аэродромах базирования уничтожены самолеты Су-27 и Су-25 воздушных сил Украины. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 46 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 613 самолетов, 276 вертолетов, 25 791 беспилотный летательный аппарат, 529 зенитных ракетных комплексов, 16 329 танков и других боевых бронированных машин, 1337 боевых машин реактивных систем залпового огня, 10 441 орудия полевой артиллерии и минометов, а также 22 542 единицы специальной военной автомобильной техники.
Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.